О нем предпочитают не говорить в полный голос. Павел I, император, чье правление длилось менее 5 лет, но оно оставило зловещий отпечаток в российской истории. Его страшились, о нем перешептывались, его делали посмешищем. Однако за всем этим скрывалась не просто тирания, а еще и потаенная драма плоти. Его состояние было не холодностью, а одержимостью. Он был не просто эксцентричен, а по-настоящему опасен, особенно вблизи и в ночное время. В его покоях происходило то, что в ту эпоху не осмеливались запечатлеть даже в личных дневниках. Ужас, вожделение и власть переплелись в единую игру. Павел не желал страсти, он жаждал повиновения. Женщина, оказавшаяся с ним, утрачивала свою сущность, становясь инструментом безмолвия, телом, которое нельзя было обнять, а лишь удерживать. Но как человек становится таким чудовищем? Чтобы понять это, нужно заглянуть в самое начало, в его детство, которое было лишено не только любви, но и самого права на нее. Павел Петрович появился на свет не столько как преемник трона, сколько как историческая загадка. Он родился 20 сентября 1754 года, будучи официально сыном великой княгини Екатерины Алексеевны, будущей Екатерины II и великого князя Петра Федоровича. Но как раз в этой официальной версии и крылся первый холод. Екатерина не таила, что не питала любви ни к супругу, ни к новорожденному младенцу. Сразу после рождения ребенка отняли у матери. Павел не знал материнских рук, не внимал ее колыбельным, не ощущал ее нежности. Его передали на попечение посторонним людям при живых родителях. С самых ранних лет Павел почувствовал свою ненужность. Его окружали слуги, наставники и гувернеры, но не любовь. Екатерина занималась устройством собственной жизни, блистала в светских салонах, меняла фаворитов, сочиняла трактаты о просвещении, но не направляла писем сыну. Она даже наложила запрет на его визиты к ней без особого разрешения. Вообразите дитя царских кровей, но без материнской руки, проживающее во дворце, но ощущающее себя покинутым. С малых лет Павел отличался настороженностью, нервозностью и ранимостью. Он взрослел в атмосфере сплетен о том, что он не является сыном Петра III, а служит плодом романа Екатерины с камергером Салтыковым, что мать опасается его как будущего соперника в борьбе за престол, что ему никогда не суждено будет занять трон. Это сделало его характер подозрительным и ожесточенным. Он приучился распознавать лживость по лицам, предчувствовать обман и ожидать удара, даже когда его ласково гладили по голове. Именно в детские годы у Павла зародился маниакальный контроль над собой и окружающими. Он панически боялся хаоса и потому стремился к порядку, к ясным ролям, в том числе и в интимной жизни. Именно этот детский страх перед хаосом и предательством превратил его будущие отношения с женщинами в извращенный ритуал, и скоро первой его жертвой станет собственная жена. Пока правила мать, Павел был фактически отдален от государственных дел. Ему не доверяли командование армией, не посвящали в политические тайны, не выказывали уважения при дворе. О нем шептались с иронией, именуя второстепенным принцем. Он был свидетелем того, как мать меняет любовников, как их возносит и свергает, и это тоже отпечатывалось в его подсознании. В любви он не видел стабильности, а лишь политический расчет, и потому, став мужчиной, он начал воспринимать женщину либо как инструмент, либо как угрозу, но никогда как равную. Юного Павла воспитывали в атмосфере суровой дисциплины, где любое проявление эмоций расценивалось как слабость. Одна из его нянек отмечала: маленький царевич плакал не голосом, а лишь глазами. Он сидел безмолвно, положив руки на колени, и наблюдал за смехом других. Ему были неведомы нежные слова, объятия, душевные беседы. Он рос, не имея представления о том, как выглядит любовь, и тем более, как ее можно ощущать. Его первые фантазии, вероятно, были связаны не с желанием, а с подчинением, таким, какое он наблюдал в поведении фрейлин перед фаворитами его матери,
где женщина была вещью, а мужчина — повелителем. В 1773 году по велению Екатерины II Павел вступил в брак с 17-летней немецкой принцессой Вильгельминой Гессен-Дармштадтской, принявшей в православии имя Наталья Алексеевна. Она отличалась блестящим образованием, утонченностью и была чересчур независима для человека, выросшего в тени. Екатерина выбрала Наталью не случайно. Та должна была усмирить вспыльчивого сына, стать достойной супругой и подарить наследника. Однако брачный союз с первых же дней потерпел крах, и, по слухам при дворе, в первую брачную ночь ничего не случилось. Слуги шептались. Он вошел и вышел, а она так и осталась лежать. Наталья быстро осознала, что Павел не муж, а уязвленный мальчик в военном мундире. Он проявлял ревность, был вспыльчив, а в постели жесток и неуклюж. Согласно мемуарам, он пытался действовать словно по инструкции и приходил в ярость, не получая ожидаемой реакции. Он вел себя как дежурный офицер в казарме, быстро, без нежности, по уставу, писала одна из придворных дам. Наталья Алексеевна же, несмотря на молодость, была натурой страстной, живой и довольно искушенной. Она отдавала предпочтение неспешным прогулкам, уединенным спальням и поцелуям за чтением книг, а не механическому исполнению долга по дворцовому расписанию. Но что происходит, когда живая и страстная натура сталкивается с ледяным тираном? Эта история закончится трагедией, в которой, как говорят, была замешана сама императрица. Одна из самых скандальных интриг того времени гласила, что Наталья Алексеевна, возможно, носила ребенка не от Павла, а от его камер-юнкера Андрея Разумовского. Тот был моложе, красивее, веселее и нередко засиживался у Натальи за чтением поэзии. Когда императрица прознала о возможной связи, все было резко прервано. Наталью отправили рожать, и она скончалась в муках при загадочных обстоятельствах. Придворные тихо передавали друг другу. Она не умерла, от нее избавились, дабы никто не узнал, кто отец дитя. Официальной причиной назвали осложнение при родах, неофициальной — то, что Екатерина устранила скандал, а Павел остался с уязвленной гордостью и еще более озлобленным сердцем. Павел наложил запрет на публичное обсуждение случившегося. Он похоронил супругу с почестями, но, по свидетельствам, ни разу не прослезился. На вопрос о его самочувствии он ответил: «Государь не должен чувствовать, особенно в постели». Эта фраза стала своего рода ключом к его дальнейшей жизни. Он отрекся от душевной близости и перестал искать любовь, начав поиски подчинения. После кончины первой жены Павел скорбел недолго. Екатерина II рассудила, что чем быстрее сын женится во второй раз, тем меньше вероятность новых скандалов. Выбор пал на немецкую принцессу Софию Доротею Вюртембергскую, которую по обычаю в православии нарекли Марией Федоровной. Она была умна, покладиста, обладала хорошим вкусом, высоким лбом и пышными формами, которые в ту эпоху считались не просто привлекательными, а почти имперским стандартом. В придворных кругах ее прозвали «ледяной талией и горячей выправкой» из-за строгости облика и при этом явной чувственности в движениях. Когда Павел впервые ее увидел, он, по воспоминаниям, буквально окаменел, осматривая девушку с ног до головы, после чего произнес: «В ней порядок и в теле, и в уме, а я этого жажду. И Мария Федоровна даст ему этот порядок, но цена, которую ей придется заплатить за свой статус, окажется чудовищной. Ведь речь шла не о супружестве, а о полном и безоговорочном подчинении». В отличие от Натальи Алексеевны, Мария проявила терпение и покорность. Она быстро усвоила, что Павел не терпит инициативы, не признает флирта, поцелуев и легкомысленных бесед. В спальне он требовал порядка, даже в любви. У них был установлен определенный день недели, когда Мария должна была ожидать мужа в белой ночной рубашке, с заплетенными косами и без каких-либо украшений. Она лежала неподвижно. Он входил. Она молчала. Он завершал свои действия.
Она закрывала глаза. Так продолжалось почти 2 десятилетия. Павла, как свидетельствуют мемуары камердинеров, чрезвычайно привлекала покорная и упорядоченная красота. Он требовал, чтобы в спальне не было ни единой кривой линии. Постель должна была быть идеально заправлена. Мария всегда располагалась с левой стороны кровати. Разговоры перед близостью были под запретом. Он мог произнести: «Ты моя тишина, и моя тишина должна быть чистой». Порой он приказывал ей не смотреть на него, пока он раздевается, а после близости усаживался перед зеркалом и молчал, словно изучая не себя, а след своего присутствия. У Павла и Марии родилось 10 детей, но почти все они стали результатом этих обязательных ночей. Мария писала в письмах: «Он добр, но строг. Я чувствую его, но не как супруга, а как повелителя, и все же я его люблю». Странное признание, не правда ли? В отличие от других женщин той эпохи, Мария не выказывала протеста. Она нашла удовлетворение в стабильности, даже при отсутствии желания. Она говорила: «Он не ласкает, но он никогда не лжет своим телом. Его руки подобны приказу, и я повинуюсь». Камеристки, помогавшие Марии одеваться после визита императора, хранили молчание, но обменивались жестами. Они указывали на плечи с багровыми отметинами, на запястья со следами от сильных рук, на простыни с потертостями. Но никто не задавал вопросов. В этом доме было не принято спрашивать о телесном. Одна из камеристок позже написала: «Когда император уходил, госпожа лежала с закрытыми глазами и словно считала что-то про себя. Иногда она плакала, иногда молилась, но всегда молчала, потому что он так хотел. Молчание было его богиней». Но даже эта упорядоченная жестокость была лишь фасадом. За стенами спальни императрицы скрывался другой, куда более страшный мир ночных утех Павла, о котором не решались даже шептаться. При всем этом Мария не была пассивной жертвой. Она умела влиять на мужа, манипулировать им, оберегать детей и сохранять власть над слугами. Когда Павел взошел на престол, она вела себя как полновластная хозяйка дворца, но при этом поддерживала образ невидимой супруги. Она владела искусством снимать одежду, не обнажаясь, говорить без слов и отдаваться, не теряя власти. Этот брак — образец союза, в котором нет телесного восторга, но есть глубокое согласие в подчинении. Мария была для Павла утешением, но не наслаждением, порядком, но не огнем, храмом, но не возлюбленной. Он не целовал ее в губы, но смотрел на ее шею как на место, где могла бы обитать душа, но только не его. Официально у Павла I не имелось фавориток, в отличие от его деда Петра I или матери Екатерины II. Он не держал при троне женщин для утех, но это лишь официальная версия. В действительности у Павла существовал свой невидимый гарем, а точнее, череда женщин, которые появлялись во дворце ночью по тихому приказу, а к утру бесследно исчезали. Слуги рассказывали, что в Михайловском замке был заведен особый ритуал ночных аудиенций. Если в окне кабинета загорался один фонарь, это был сигнал «Готовьтесь». 2 фонаря означали «привести», 3 — «ждать до рассвета». Привозили молодых девушек, вдов, провинциальных дворянок, дочерей офицеров, фрейлин, прибывших на испытание. Иногда их подбирали просто по рекомендации врача или камердинера. Крепкая, здоровая, чистая, без лишних взглядов. Для таких ночей предназначалось отдельное строение на территории дворца, прозванное Костромским флигелем. Оно не числилось в реестре жилых помещений, и доступ туда слугам и охране без специального приказа был закрыт. Однажды в 1798 году туда доставили молодую польскую графиню из дипломатического круга. Ее видели лишь вечером, в темном платье и с распущенными волосами. Наутро ее экипаж уехал пустым. Спустя неделю из Варшавы пришло известие о ее скоропостижной кончине. Что же на самом деле происходило за закрытыми дверями этого флигеля? И почему пребывание там было равносильно смертному приговору? По воспоминаниям дворцовых камеристок, женщины, побывавшие у Павла, возвращались изменившимися, молчаливыми, с застывшими лицами и руками,
которые невольно начинали дрожать при слове «государь». Одна из служанок вспоминала. Она вышла из флигеля не живым человеком, а безвольной занавеской, без движений, только губы побелели. Потом ее выдали замуж, и больше я ее не видела. Павел проповедовал строгость нравов, инициировал проверки чистоты, запрещал дамам носить глубокие декольте, яркие румяна и пользоваться французскими духами. При этом сам он принимал ванны с ароматическими маслами и вызывал к себе женщин, одетых в мундиры гвардейцев. Его привлекала униформа, шепот и страх. Одна из женщин писала: «Когда он касался пуговицы на моем платье, я знала, что он ощущает себя Богом, а я была его храмом или жертвой». Павел был убит в собственной спальне в Михайловском замке. Какая ирония! Там, где он безраздельно властвовал над телами, его самого лишили и власти, и тела. Слуги поговаривали, что в ту ночь рядом с ним находилась молодая камеристка. Она успела выскользнуть за мгновение до прихода убийц и исчезла навсегда.